Представляю себе миры неисчерпаемых форм невидимых, и в невидимом мне стоит бесконечный мир. Буду говорить о себе, ибо не знаю, как представляет мир каждая в природе. Среди мне подобных каждый представляет мир по-своему, а множество приемлет уже готовое. Художник цвета, художник звука и художник объема. Есть те люди, которые открывают скрытый мир и перевоплощают его в реальное. Тайна остается раскрытой реальности, и каждая реальность бесконечно разнообразна и многосторонне. Человек был раскрыт художником и через многие века дошел до совершенства. Художник открывает мир и являет его человеку. Предыдущие художники не знали яркости света солнца,